Привет! Недавно возникла идея создать свой собственный мессенджер, потому что другие популярные приложения, такие как Discord, Telegram и WhatsApp, заблокировали или почти заблокировали. Мне казалось, что это идеальный момент, чтобы запустить свой собственный мессенджер. И как же я был неправ. Через неделю после его релиза я его благополучно закрыл. Почему? Сегодня расскажу всю историю нашего QuickVox, от первой строчки кода до сурового урока российских законов. За основу первой версии я взял один из примеров с интернета и немного улучшил и с гордостью показал друзьям. Они были удивлены. Но я понимал, что с технической стороны это решение полный провал. Если бы зашло больше 10 человек, все бы рухнуло. Аудио приходил к разным людям не одновременно. Из-за задержек получалась какофония. Один уже смеется, а другой только слышит начало шутки. Это был милый, но беспомощный прототип. И я отложил его в долгий ящик. И я бы, наверное, забил про эту идею, но тут за дело взялся мой знакомый. Пока я был занят другими проектами, он написал установленную систему авторизации и настоящий чат. Энтузиазм вернулся, и я снова присоединился к проекту. И тут меня обиждал первый шок – интерфейс. То, что делал мой знакомый, был чем-то ужасным. Он ломался на маленьких экранах, а в темной теме глаза просто вытекали. Я понял, чтобы людям было приятно пользоваться нашим мессенджером, он должен быть не просто функциональным, но и красивым. Так я и сел за полный редизайн. А потом был голосовой чат. Мы потратили кучу времени, чтобы заставить его стабильно работать. Казалось бы, мы чиним одну проблему, а на месте ее возникает сразу две. Чтобы наш проект был настоящим продуктом, а не брендом, я сел за ребрендинг. Мы полностью переделали брендирование. Мы перепробовали кучу вариантов. Был и код-чат, это показалось нам слишком детским. Nexus Blip моему помощнику это не понравилось, а вот код-чат нам обоим понравилось. Это название легко запомнить, оно акцентирует внимание на голосовом общении. Я создал первую версию иконки с помощью Sora. Она оказалась удобна для проектирования, а затем вручную преобразовал ее в формат SVG. Из этой же иконки я взял цветовую палитру и будущий стиль. Скриншоты подредактировал и добавил объем. Так как нас потенциально будущие пользователи подталкивали, мы быстрее выпустили этот мессенджер в Blue Store. А также мы выпустили веб-версию и стали рассказывать о нашем мессенджере всем, кому только знаем. Но внутри я тревожился, функций было катастрофически мало. Чем мы могли привлечь людей? У нас не было ни стикеров, историй, крутых фильтров, ничего такого, что есть у гигантов. Через пару дней вышла следующая версия. Теперь можно отправлять голосовые сообщения. Появилась возможность отправлять файлы. Ну и здесь нас ждал компромисс. Мы ограничили размер файла и общую квоту пользователям жалкими 10 мегабайтами. Почему? У нас просто не было денег на мощные сервера и дисковое пространство. Мы рассчитывали, что сначала будет мало людей, а там, глядишь, и денег на развитие подтянутся. И вот, всего спустя пару дней после обновления мы наткнулись на информацию, которая похоронила наш проект. По закону РФ мы, как организатор распространения информации, обязаны хранить все диалоги и записи голосовых коммуникаций 1 год, а с января 2026 года целых 3 года. Мы представили эти объемы данных, десятки, сотни, тысячи пользователей, их переписки, их голосовые сообщения, их звонки. Хранить это все 3 года, это было бы колоссальный расход на сервера, шифрование, администрирование и соблюдение всех норм. Ответственность, с которой наш маленький проект просто бы не справился. Знаете, какой самый главный гвоздь в крышку гроба? За всю неделю наш мессенджер не использовал никто, кроме нас самих. Ни одного человека, ни одного органического пользователя. Мы поняли, чтобы хоть кто-то это узнал, нужны огромные вложения в маркетинг. А вкладывать большие деньги в проект, который уже сейчас упирался в неподъемные юридические барьеры, это было бы безумием. Было очень печально закрывать проект, в который мы вложили 2 года жизни, но этот провал научил меня больше, чем любой успех. Я понял простую суровую формулу: создать продукт всего лишь 10% пути. Остальные 90% это то, о чем редко говорят в крутых туториалах. Юриспруденция, те самые законы, которые могут убить вашу идею на корню. И инфраструктура, не просто залить на сервер, а построить масштабируемую и финансово жизнеспособную систему. Маркетинг, мир не узнает о вашем гениальном продукте, если вы не расскажете о нем громко и правильно. И еще сотни мелочей, которые раньше я считал неважными. Да, лучший итог проекта — это не его успех, а бесценный опыт, который ты получаешь. А вы сталкивались с чем-то подобным? Может, вы тоже пытались создать что-то свое? Стартап, канал, блог и наступали на грабли, о которых никто не предупреждал? Напишите в комментариях, мне правда будет интересно узнать ваше мнение и ваш опыт. Лайк, подписка, колокольчик, всем удачи и всем пока-пока-пока.